дальше, послушайте, а дальше что вы делаете? А дальше вы закрываете воду, дотрагиваясь до того же самого крана, который вы открывали немытыми руками. А потом, да, вы выходите из туалета или ванной комнаты и беретесь за ручку, которая до этого только что была вот... Ну невозможно, уберечься, ребят. Но берегите себя. До свидания. Ну, Саш, ну почему ты пессимист? Ну а как? Ну что, не так, что ли? Ну как? Вот смотри, вот Я ты тебе помыла, виртуально. и что, и закрыла, и Ну, все. есть рекомендация. Да, Есть